ситком мы покажем на картине. Рошаль Ломбарди. Обычные будни обычного магазина. Покажем наш дом, наши сотрудники ситком, персонажи из кино. Доброе утро всем! Клиенты бывают. Как вы знаете, Хайк сегодня по семейным делам отпросился, я буду сегодня с вами. Ой, блин, нельзя было новенького попросить, чтобы старшим побыл? Чё сразу я не хочу? Меня иногда старше. Все наговорились. Сегодня буду с вами я, будем работать, я буду смотреть за вашей работой. Так, Берег, все, иди давай, прими. Мы пришли купить мне браслет или кольцо. Посмотреть хотели? Купить, Жан, купить. Мы уже 5 раз смотрели. Ну хорошо, на какую сумму вы рассчитываете? Вот. Вот, покажите. Понял вас. Пройдемте, покажите, что у нас здесь. Так, Жан, я уже от всех простых бутиков ювелирных отказалась. Я уже согласилась на ломбард. И ты тут мне цирк устраиваешь. Во-первых, не надо напоминать, что я работаю в государственном цирке. Еще и клоуном. А во-вторых, кстати, я забыл ключи оставить. Сейчас твоя мама придет. Пойдем. Ну пойдем. Все, успокойся, пойдем посмотрим, что тут есть. Ну, если просто посмотреть, пойдем. Что там, Сабит Калайсный? Сейчас, Толя. У меня один план есть. Поможешь сделать? Давай, давай. Сейчас на прием товара шеф сядет. А я залечу в маске типа грабитель. Ты это все снимай на сотку со стороны. Шеф как прикол схамат. All right, Толя. Что, не скажешь, түсінбедің ба? All right, all right. Да понял я. Ты согласен или нет? Да, go. Ведь сам ты го. Я девочек люблю. Так, слушай. Доставай все деньги, отдавай их мне сюда. Все, как скажешь, только не убивайте. Не убей. Там еще бургер есть. Ее тоже неси, не зли меня. Какой бургер? Ну, по-любому есть там что-то покушать у вас. Ну, давай, неси сюда. Ух, какой вы злой. Вы еще отважный такой, да? Да, я такой. У вас, наверное, еще с собой нож есть. Да, есть, по-любому, конечно. Так, грабитель хренов. Все, наигрался? Иди работай. Харамна на грабитель бывал, вы? Ой, что сразу, ладно. Все, давай. Ой, Сабит, что ты снял? Бамбер, сам себя снимал. Селфи снял, что ли? Селфи твой. Что случилось, кто тебя обидел? Никто, просто директор, прикол все. О, мен өттім. Мардым ғой, раз, два, три. Қандай мазаласың ба? Толя, что случилось? Алло, Толя. Алло, көңіл күйің қалай? Это уже не смешно, Толя. Что случилось? Говори. Во, вот она, нечестная. Ты знаешь, кто это? Это трансвестит, бро. Кто свистит, я не понял. Нет, трансвестит. Это когда полудевушка, полумужчина. Если какая-нибудь красивая девушка с тобой груба, будь осторожен. Она может быть трансвеститом. Понял. Вы понимаете, что ваши проценты слишком большие? Девушка, таковы условия. Хотите, сдавайте. Нет, так вас никто не заставляет. Слышь, как ты разговариваешь с клиентами? Девушка, я еще раз повторяю. Хотите, сдавайте. Нет, идите в другой ломбард. Ищите, кто согласится. Пойду и найду. Тоже мне нашелся умник, урод. Сама вот, иди отсюда. Эй, упырь, ты ничего не попутал? Слышь, ты, девка, братан, ты что напираешь? Если у тебя лицо красивое, но снизу джуджу, это не значит, что ты на моего шефа можешь напирать. Поняла? Или понял? Вы что здесь, с ума сошли? Да я на вас жалобу напишу, грубияны. Пиши, терпила. Что там? Гоу по разам? Тебя как там, мужик, баба, бадами свистит? Вы что сидел? Охренели здесь, я не поняла. Ладно, братжан, успокойся. Это выбор каждого. Понимаю, все нормально. Чё?
Удар Славики без потов. Толя, ты знаешь, я впервые в жизни тебе хочу сказать спасибо. Вот прям от души спасибо. Только вот одно не пойму. Берденье, свистит, что это означает? Новенький! Новенький, кеш сюда, срочно! Как ты говорил там? Мужика баба или халыга? Трансвестит, что ли? Нет, трансвестит, ну, шеф, Это что вы хотели? Вот твой любимый. Извините, что вы хотите? Где тут то, что там? Birden gerek var bırak. Что там, помнишь, нужно? Дайте телефон. О. Что там? О, бля. Он на iPhone 12. О! Короче, он телефон хочет сдать. Оцените его. Пройдемте. Пройдемте. Ты что, Толя, на работе пьешь, что ли? А что? Нормально. Алкаш. Опыт какой, братан? Опыт, совет, опыт. Ну, в принципе, у вас все нормально, Серик. Собери всех, давайте собрание сделаем. Я Берик. Я, по-моему, так и сказал. Вы сказали Серик. Ты этот, определись, Серик или Берик? Берег. Берег. Все, Кай, Рик, собери всех, собрание сделаем. Хорошо. Алло. Да, здравствуйте. Да, я зарплату получу и все перекрою. Да. Все, ладно, спасибо, до свидания. Работы не дают. Ну, блин. Вообще бессовестные. Чего вообще? Про кого вообще? Алло, здравствуйте. Да. Я вам звоню с ломбарда, вы собираетесь закрывать свои займы, продлевать или выкуп делать? Да, зарплату получите, ага. Ну, все, хорошо. Все, ладно, до свидания. Так, у меня есть на завтра для вас задание. Позвоните всем своим должникам, пусть они или продлят, или сделают выкупы. Закройте все свои виски, пожалуйста. Хорошо, шеф. А чё, босс, сначала свои виски не закройте? Ты, давай, идите, работайте. Пролетел очередной день нашей работы. Как вы поняли, каждый день у нас какие-то приключения. В нашем... Ля Ламбард. Обычные будни обычного магазина. Наша Ля Ломбарде. На работе как ситком мы покажем на картине. Наша Ля Ломбарде. Обычные будни обычного магазина. Покажем наш дом, наши сотрудники ситком, персонажи из кино. Клиенты бывают разные, ситуации и прикол. В нашем Ля Ломбарде ты увидишь это все.